Мы продолжаем отвечать на самые часто задаваемые вопросы к нам, как к крымским татаркам. Сегодня вопрос звучит так. За что и почему Сталин депортировал крымских татар? Было бы наивно думать, что Сталин принял решение о депортации крымско-татарского населения, потому что получил соответствующий доклад от Берии. На самом деле последовательность была обратная. Сначала Сталин принял решение депортировать крымских татар, а потом Берия по его приказу составил доклад о коллаборационизме и необходимости депортировать всех крымских татар, дабы постановление о депортации выглядело как реакция на доклад главы НКВД. Существует несколько версий, почему на самом деле депортировали крымских татар. 1233 год считается в этнической истории началом крымских татар. Раз Чухлиба в своей книге «Казаки и татары» пишет, что московское государство выплачивало дань крымскому ханству как правоприемнику Золотой Орды с 1474 года. Данный факт говорит о высоком международном положении крымского ханства в то время и ограниченности суверенитета московского государства. Напомним, что все источники будут в описании к этому видео. 15 века политика российского государства в лице Петра I начинают попытки ликвидировать Крымское ханство. И уже с 18 века руками Екатерины II, а позже и Сталином, окончательно реализовали задуманное. Для справки, крымские татары на момент присоединения Крыма России в 1783 составляли 98% населения вторая версия крым расположен практически в самом центре черного моря кто контролирует этот участок суши тот имеет бесспорное стратегическое преимущество во всей акватории информация исчерпывающая Российская империя в целом опасалась влияния Османской империи. Турция не вмешивалась в управление Крымского ханства, но всегда была поддержкой, если это требовало для защиты крымско-татарского народа. Некоторые российские историки утверждают, что Сталин всерьез опасался, что Турция может вступить в войну на стороне Германии, и потому поспешил зачистить от протурец... Настроенных крымских татар. Заметим, что думать, что Турция в 1944 году может стать союзником Гитлера, мог только сумасшедший. Политика российского государства полагала, что крымские татары проводники турецкого влияния. Если оторвать от Турции, то крымские татары будут пророссийскими. Но этого не случилось. Все попытки Екатерины и Потемкина были тщетны. Поэтому было принято решение стереть, уничтожить народ с лица земли. Также существовала версия, что причиной был религиозно-культурный аспект. Депортации подвергались не только крымские татары, но и многие другие мусульманские народы. Такие как карачаево-черкесские, чеченцы, балкарцы, ингуши и другие. Все эти народы не вписывались в картину нового советского типа людей. Веры в вождя, а не в бога. В подтверждение вышесказанному, жесткая антирелигиозная политика советской власти с конца 20-х годов 20-го столетия. И вообще до 1944 года на крымско-татарском языке говорили все народы Крыма. Греки, армяне, караи. Поэтому подвергались и они также стоит отметить и миф о том что кремль депортировал крымских татар ради создания на полуострове еврейской республики а затем передал крым украине чтобы уклониться от выплаты долга он не только документальных подтверждений но и здравого смысла ссылки на источник со всеми подтверждающими документами будут внизу в описании к этому видео ну и последняя версия – это политика НКВД. Во время войны сильно увеличился авторитет полководца Георгия Жукова, что не нравилось Сталину. Поэтому, чтобы поднять свой личный рейтинг и рейтинг НКВД в глазах народа, они решили бороться против внутреннего врага – крымских татар, которые и так давно мешали. Поэтому был использован давно прокатанный метод депортации, совершая преступления над целыми народами. Напомним, что до крымских татар – в качестве прощупывания почвы на реакцию мировой общественности в августе 1778 года были выселены греки, армяне, то есть крымские христиане. А в 1944 году сотрудники НКВД были награждены многочисленными полководческими орденами за ликвидацию предательских элементов. Так, Рукло, Берия, Серо за ордена боролись не с врагом, а с собственными гражданами. Все перечисленные теории дополняют друг друга и наталкивают лишь на одну мысль. Мысль. Крымские татары, сколько бы они ни пролили кровь в СССР, они, как и другие народы, стали жертвами политических игр советского руководства. Все, о чем мы рассказываем в нашем блоге, все ссылки на источники есть и будут в описании к этому видео. Научные подтверждения, используемая литература, авторы, археологи, архивные документы. Нас зовут Зера Изарема Мустафавы. Мы крымские татарки. Наша родина Крым.